Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы будем снимать фермер-симулятор. Давайте на, я на ваших глазах создам э, мир себе для выживания. Э, Бернхоллин пускай будет. Так, ждем пока начнется игра. Извините, что так долго роликов не было, потому что вы понимаете, началась школа. Сегодня четве четверг. Вот я решил записать ролик. Тра по-любому будет, потому что пятница, выходные, выходные начинаются. Блин, опять обучение проходить. Не, я не хочу обучения. карьера. Извините, конечно. Просто у меня обучение это задолбало. Да, всех поздравляю, кстати, с началом школьного года. Всем желаю хороших оценок, чтобы учились на отлично. Я, конечно, тоже не отличник, Ну, почти. Я не знаю, снимать туториалы, как, как скачать мод. Нет. Вот. Начинаем. Раз, два, Подождите сейчас, сейчас. Раз. Та, начинай. Начинаем убирать поле. Э, давайте. Так, наверное, громко очень звуки. Надо сохранить игру. Сейчас сохраним. Я убавлю звуки. Эм. громкость. Это очень, блин, это очень отличная игра, честно говорю. Я, я как посмотрел видео про нее, я сразу ее захотел скачать. У меня есть диск, но он что-то не запускается, у меня дисковой просто сломался. Я ее шукал в интернете, эту игру шукал, шукал. То через торрент, а через торрент она и скачивается. То через интернет, но ну, там вирусы. Это нашел. Но я, правда, забыл, ну, как сайт называется. Но я попробую найду, найти вам и скинуть ссылку. Я скину ссылку. Не знаю, если я ее найду, скину ссылку после 5 лайков. 5 лайков. Я вам скидаю ссылку. Без вирусов. Рабочая. 5 лайков наберете. Это, ну... Как легко. Для вас, думаю, легко. Это же 2 секунды. Спустился вниз, поставил лайк и все. 5 секунд. Для вас это 5 секунд поставить лайк, а искать эту игру очень долго в интернете. А вам это 5 секунд, потому что 5 лайков набираете, я вам скидаю. Все понятно? Я думаю, понятно. Так А после после трех лайков я вам скидаю скайп свой. Можете со мной поиграть. Хотя нет, не скину. Давайте набираем 5 лайков, я скидываю ссылку на эту игру. Игра отличная, вообще интересная. Ферма 7 2015 называется. Но есть еще 13, но там не такая она интересная. Это интереснее, потому что здесь можно э, деревья, короче, рубить. Там есть такой, короче, здесь аппарат. Мне не подъезжаешь, короче, к дереву, захватываешь ты его там спиливает оно. И можно его, короче, дотащить до этого, до лесопилки. Можно около лесопилки посадить деревья за 7 тысяч. Одно там сосну, выруши уже. И спилять, и тебе 90, либо 100 там, тысяч дадут. Это очень, я так уже делал. Это очень читерно, потому я так и не стал делать. этой серии у нас будет уборка поля эм, маленькое поле очень это это наше поле до да? 24 -е. да вроде бы наше это нормально в следующей серии я думаю запущу работника туда чтобы посадил пшеницу тонну целую нас собирали в следующей серии ну я да запущу работника чтобы сел пшеницу а сами мы будем возить короче э, как вам сказать на магазин короче продавать весь урожай что у нас там вот в этом бачке вот там здесь когда заходите ну со старта дают немножко вам ресурсов ну, не ресурсов пшеница там канолы, всякой кукурузы, вот такого. Я вчера скачал мод на курс плай но я не ну, плохо умею пользоваться на поле, ну, комбайном, чтобы. Сейчас четвертый рядок про... Не, весь. Я работника не хочу нанимать. Я один раз вообще, ну, э, за, может, за дня 4-5, ну, не знаю, у меня уже была фура за 300 тысяч, ну, она почти 300 тысяч, у меня и прицеп, у меня было 150 коров, Представляете, я, очень, я кредит правда, брал, ну, играл без всякого лесопилки вот этой, У меня ничего не было такого, я просто поле убрал, сразу его одним трактором начал культиватор, ну, культиватор запустил, а вторым трактором сразу за культиватором сеялку, и так, я не знаю, я целый день, день наверное играл, первых два дня или три, я целый день играл. Ну, 10 часов ночи вот так вот я вообще так развился тогда я не знаю ну тогда windows перестановили на компьютере и оно пропала это было давно ну как давно месяц 5 4 назад не это тогда было когда я Тогда я уже, короче, заканчивал школу. Я тогда заканчивал четвертый класс. И да, кстати, я, конечно, это не пиар, ничего. Ну, короче, я один канал, короче, посмотрел, Мистер Лео Чанел. Ссылка на этот канал в описании. Хотите, подпишитесь, хотите, нет. Он очень хороший. А когда увидел, как он хорошо играет, конечно, еще такой один ютубер есть. Э, этот, как его, Аид. Ну, надеюсь, вы все знаете его. У него миллион четыреста по-моему, 35 тысяч подписчиков. Я его фанат. Я его смотрю с 300 тысяч подписчиков, по-моему. А у Лео там 5 тысяч подписчиков с чем-то. Ну, подпишитесь. Я ссылку в описании оставлю. Он очень хорошо в Skywars играет, в Edwars стриме почти каждый день. Ну, вот, несмотря на школу, он стриме снимает каждый день. Вот ему 15 лет, он по-любому в школу еще ходит и стримы почти каждый день выпускают. По три, по четыре часа. Он с подписчиками играет на там на сервере. Ну, это правда Майнкрафтер. Он, ну, напишите ему в чат, передай привет там, и как вас зовут, например, передайте привет э, Максу. Вот так вот, например. И он там прочитает, если, ну, если прочитает, он передаст привет по-любому. Он очень добрый. С подписчиком он играет всегда. И пати бесплатно кидаете на хайпикселе и на твоем Если кто не знает, это сервера Майнкрафта такие. А Майн World это лаунчер. Так. Сейчас да, убираем поле это, продадим всю технику и закупим новую себе. хотя в следующей серии будем закупать новую, потому что в следующей серии я накачаю много модов на технику и продам всю технику, что у нас есть, ну кроме вот этого комбайна, что я сейчас не убираю. И и кредит возьму и ну в игре вот этой. И, короче, куплю себе новую технику. Камазы с прицепом, трактора всякие. Чуковщик куплю себе обязательно. Ну, а еще на грузовик скачаю мод. Обязательно. Обязательно надо скачать на мод на этот. На всякие комбайны, на всякие плуги на всякие культиваторы, сеялки, ну вот такое все. Много мы уже убрали поля, еще немножко осталось. И, ну, мало урожая здесь на самом деле, В третьей серии мы будем покупать коров. А ты нет, коровы я не хочу. Я лучше куплю кур, у, не, овечек. Либо скачаю мод на свинюшек, на свиней и буду продавать их. Не, лучше овечек, они выгодные немножко, ты куры. Ай, блин, куда я поехал? А, кстати, я забыл сказать, э -э, обзор мода будет после трех лайков. Майнкрафт будет после после, после, после шести лайков. Вот и будет грифер шоу. Давайте так будем. Я напишу в своем канале расписание видео, когда что, когда Майнкрафт, когда Фермер Симулятор, когда там другая игра какая-то. Давайте так и все. Мы вот так вот будем снимать, потому что, например, каждый день снимать Фермер Симулятор, это мне надоест. Ну здесь мы будем выживать, я думаю, до десятой, ну играть до 10 или ну да до 10 либо до 7 серии потому что я хочу скачать короче себе новую карту и буду там выживать ну, на видео Я уже убирать это поле. Давайте запустим работника. Блин, он уже просит, чтобы я... Трактор. Ай, блин. Так, садимся, трактор. Поехали. Стой, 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 стой. Стоп, давайте немножко курей купим. Потому что нам надо деньги. Корова дорогая. На курей. Не надо много там. Да. На, например, на корову очень много надо силосов, травы. Это очень долго. А на курицу они по себе ходят просто так, яйца несут и все. Вечер немножко купим десять штук. Все, хватит. Стой, что я сказал? Стой, стой, стой. Three. sorry. I'm sorry. I'm sorry. I you. do за фигня? А я в бок ушел. Ах, ты пропустил, значит. Ладно, пускай. Ты пусть пока ты мне не разгрузишь всю пшеницу. Не, разгрузить пшеницу мне всю, и я закончу на этом серию. Давай, начнем. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Сядем в комбайн. И посмотрим. Так, давай садись. Еще тонна осталось, и будем прощаться. Пойти. Все. Я все сделал. Комбайн вот здесь поставим вот так вот. Так. Вот здесь трактор будет стоять. Ладно, всем пока. С вами был Саймон. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.